Районочку. Наша ёлка высока, наша ёлка велика, выше папы, выше мамы, достаёт до потолка. Как блестит неёмная, как фонарики горят, наша ёлка с Новым годом поздравляет всех ребят. Всё, садитесь на стульчик. Молодцы, ребята. Ребята, обычно на праздник новогодний кто к нам всегда приходит? Сейчас я вам загадаю загадку, а вы мне ответите, хорошо? Очень добрый красноносый, бородою весь оброс, он подарки нам приносит. Это дедушка Мороз! Это дедушка Мороз! Здравствуйте, ребятки! Вот у нас сегодня Дедушка Мороз, только не живой, а игрушечный. Я добрый, с Новым годом поздравляю всех ребят и всех гостей. Я был у вас, я в прошлый раз, подросли, большие стали. А меня-то вы узнали, все такой же я седой, с белой-белой бородой. А песенку про меня знаете? Да, давайте мы посадим Дедушку Мороза вот сюда. О, вот он будет смотреть на деток, вот сюда высоко-высоко дедушка будет сидеть и смотреть. Он не настоящий, но все понимает, ты слышишь. А мы, Дедушка Мороз, теперь песенку споем, давай. Thank you.